Капель тот же самый снизу. Небольшой порожек, но мощный. Ну вот. Выше, наверное, можно как-то подойти. Вернее, ближе. Но там как спускаться? Вот он совсем близко. Вот. Вот он. А вот там вот как-то Леха идет. Как я там буду спускаться, пока даже представить себе не могу. Вот он там, этот уступчик, подняться мешает.